Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Если сегодня вы стоите перед выбором остаться в прошлом, которое не обещает ничего нового, либо преодолеть страх и препятствия и сделать шаг в лучшее будущее, тогда эта программа для вас. У каждого из нас в жизни наверняка случались моменты, когда препятствия останавливали нас от решительного шага в последнюю секунду. Мы возвращались назад, боясь допустить какую-то ошибку. Мы сворачивали с намеченного пути, не желая сталкиваться с трудностями. Но, как доказывает жизненный опыт, препятствия являются частью нашей жизни и чаще всего ведут к очень выгодным для нас возможностям. Не все препятствия плохие, потому что в большинстве случаев за ними наступает новый период в нашей жизни. И тогда открывается новый источник вдохновения, появляются новые возможности и начинается новая жизнь. В такие моменты человека сравнивают с орлом, который парит над землей, расправив крылья. Это метафорическое сравнение не случайно. Ученые, наблюдая за жизнью орла, увидели, что в возрасте 40 лет его когти становятся слишком длинными и гибкими, и он не может схватить ими добычу. Его клюв становится слишком длинным и изогнутым и не позволяет ему есть, а перья на крыльях становятся слишком густыми и тяжелыми и мешают летать. В такой момент орел стоит перед выбором: либо смерть, либо длительный и болезненный период изменения, длящийся 150 дней. Он летит в свое гнездо, находящееся на вершине горы, и там долго бьется клювом о скалу, пока клюв не разобьется и слезет. Потом он ждет, пока не отрастет новый клюв, которым он вырывает свои когти. Когда отрастают новые когти, орел ими выдергивает свое слишком тяжелое оперение на груди и крыльях. И тогда, после 5 месяцев боли и мучений, с новым клювом, когтями и оперением, орел снова возрождается и может прожить еще 30 лет. Так часто случается и в жизни человека. Пройдя длительные испытания, он достигает нового этапа, потому что любое трудное обстоятельство — это возможность жить, а не умереть. Зачастую мы поступаем неправильно, если рассматриваем свою сегодняшнюю, пусть непростую, но временную ситуацию как нечто неизменное. Все проходит, и это тоже пройдет. Наша жизнь станет намного продуктивнее, когда мы поймем, что испытание — это часть нашей человеческой веры. Я желаю нам всем сегодня не сдаваться и идти вперед, преодолевая любые препятствия. И если вдруг вам покажется, что над головой сгустились тучи и стало облачно, вспомните о том, что над облаками всегда светит яркое солнце, и рано или поздно его свет достигнет и вас. Будьте счастливы сегодня и всегда.